Мама еще спит. В доме нельзя шуметь. Вот так-то лучше. Поиграй в тихую игру в комнате. Ладно, папа. В тихую игру. Не в барабан. Не в мячик. Не в роликовые коньки. Все, что я люблю, слишком шумно. А, вот это тихая игра. Ту-ду. Ту-ду. Осторожно, поезд. Ту-ду. Ту-ду. Тро-тро, ты же слышал, мама еще спит. А разве я шумел? Да. Так. О, последний. Шагом, шагом. А теперь рысью. Галопом. Тро-тро. Опять слишком шумно. Да, шумно. Но все, что я люблю, это шумно. Лучше лягу спать. Это ведь тихо. Но это так скучно. Вот это не шумно. Я страшный монстр. Ты меня напугал. Тихо, Тро-тро. Папа, ты слишком шумишь, ты разбудишь маму. И принц поцеловал принцессу. Вот и сказки конец, Тро-тро. Теперь тебе пора спать. Посиди со мной чуть-чуть, папа, пожалуйста. Что случилось, Тро-тро? Тебе не нравится в кроватке? Нет, мне не нравится быть одному. Ты не один. Тедди же спит с тобой. Но мне страшно. И Тедди не поможет. Горячие ноги, а папа вечно храпит. Но все равно здесь лучше. О нет, Тро-тро пришел. И он занял всю кровать. О нет, он опять здесь. Так мы не выспимся. Тро-тро уже большой и должен спать в своей кроватке. Папа, мама, где вы? Как же мы хорошо выспались. Ну,
ну-ка, уходите отсюда. И они жили долго и счастливо. Это конец сказки, Тру-Тру. Тебе пора засыпать. Так чего же ты ждешь? Ты что, опять хочешь в мою кроватку? Добрых снов, Тру-Тру. Спокойной ночи. Спокойной ночи. Ура, снег идет! Я построю снеговика. Это просто. Нужно все время катить снежок, и он станет большим комом. Голову сделать еще проще. Катим другой снежок. Ну вот и все, снеговик. Ой, ему же нужны глаза. Вот так. А еще рот. И, конечно, нос. Смотрите, какой большой нос. Так удобнее дышать. Настоящий снеговик. Я замерз. Я пошел домой. Ой, ты ведь тоже мерзнешь. Ой, тяжело. Придумал. Сейчас вернусь. Здесь тебе будет тепло. Ну-ка, подожди, что это за лужа? О! Он тает. Тру-Тру, зачем ты привез снеговика? Он здесь растает, в доме слишком жарко. Там же холодно, папа, я хотела его согреть. Тру-Тру, чтобы снеговик не растаял, оставь его за дверью. У меня для тебя сюрприз. Вот и я. Вот, надень, а то простудишься. Пока, мистер Снеговик. Ему будет тепло спать. О! Какой странный камень. Тук-тук-тук. О! Черепашка. А? Не убегай, черепашка. Мама, мама, смотри, это черепашка. Ой, спряталась в домик. Но она настоящая, с головой и с ножками. Ух ты, малыш Тру-Тру. Принеси-ка ей салат с кухни. Мы сейчас покормим. Эй, черепашка, выходи! Не бойся, я совсем не страшный. Здорово! Стой! Черепашка не очень быстрая. Пойдем! Давай погуляем.
Что ты делаешь, Тро-Тро? Я гуляю с черепашкой. Я ее сам нашел. Она милая, но она не очень быстрая. Это потому, что она носит свой дом. Это же тяжело. Я ей помогу. Давай, клади ее сзади, Лили. Моя черепашка самая быстрая. Ну как, нравится? Так слишком быстро, Тро-Тро. Ой, она спряталась в домик. Ау, черепашка. Тук-тук-тук, ты дома? Может, мама знает, что делать? Мама, черепашка спряталась и не вылезает. Может быть, она хочет побыть одна, Тро-Тро? Положи ее в травку и поиграй во что-нибудь еще. Шелли, Шелли, ты где? А, вот ты где, Шелли. Моя. Ой, она моя. Утром она сбежала, и я ее искала. Му. Спасибо, что нашел мою Шелли, Тро-Тро. Черепашка Зои, черепашка Зои, черепашка Зои. Мама, она поцеловала меня за черепашку. Скорей! Вжум-вжум, скорей, Тедди, покатаемся теперь на машинке. Вжум-вжум. Ой, послушай, Тро-Тро, тебе нужно убрать свои вещи. О, но я не могу убрать все. Неужели? Почему же? Ну просто я еще маленький, я еще малыш. Правда? По-моему, ты не такой уж малыш. Чтобы быть малышом, надо найти детскую бутылочку. Ха, вот она. Ха, и еще соску. А еще фартучек. Теперь мне не хватает только одного. Детская коляска. О. Ох, какая жалость, что с коляской не пускают в кино. В кино? О, да, ты права. Очень жаль. Там как раз идет фильм про ковбоев. Про ковбоев? Ну да не беда. Точно, мы сходим в песочницу. Да-да, песочница ведь для малышей. О-о-о! Подожди-ка, Тро-Тро, что ты делаешь? Ты что, не видишь? Я уже большой, вот. Я больше не малыш. Я, Тро-Тро, самый большой ковбой. Что ты делаешь, Тро-Тро? Учитель раздал нам пакетики с семенами, чтобы мы их посадили. Тебе нужен горшок и земля? Правильно, папа. Схожу за ними в сад.
Чтобы вырос цветок, нужен горшочек. Набираем землю, не слишком много. Высыпаем семена. Вот так. Присыпаем сверху, чтобы было теплей. А потом поливаем. О, как тяжело! Побейте-ка семена. Вот и все. Теперь они прорастут. Ну же, растите семена, я вас жду. Ну, смелее. Ну, что такое? Чего вы не растете-то скорей? Папа, я посадил семена, они не растут. Не растут и все. Все в порядке, Тро-Тро. Но почему? Я тебе объясню. Подожди здесь. Ох. Ты знаешь, кто на этой фотографии? Это мой друг? Нет, Тро-Тро, это я, только маленький. Ты был маленьким? Я не всегда был таким большим, как сейчас. Правда? Да, правда. Чтобы расти, нужно время. Как и семенам, которые ты посадил. Нужно быть терпеливым, Тро-Тро. Кажется, я понял. Мы еще увидимся. Чтобы расти, нужно время. И теперь кувырок назад. И опа! Привет, Бобо. Какой хороший мяч. Это подарок на день рождения. Хочешь поиграть со мной? О, да, конечно. Лови. Ой, о. Эй, Тро-Тро, мячик надо ловить не головой. Да, но я умею играть и ногами. Эй, мой мяч. Кто первый добежит до мяча, тот победил. Где же мой мяч? Он пропал. Он должен быть где-то здесь. У меня идея, Бубу. Как будто мы ищем клад. А кладом будет мячик. Кто первый найдет его, тот победил. Ты будешь искать на огороде, а я на цветочных клумбах. Ладно, Тро-Тро. Тут его нет, я не вижу его. Эй, что это? Тро-Тро, иди сюда! Ты нашел свой мяч? Нет, смотри! Ой, никогда такой не видел. О, Бобо, я нашел шарики. О, смотри, еще один. О, Тро-Тро, я нашел землянику. Какая сладкая. Давай соберем всю. Что это там блестит? Какой красивый браслет с разноцветными камушками. Подарю-ка я его Зое. Смотри, Тро-Тро, я нашел какие-то черепки с рисунками.
Ух ты, это осколки тарелки. Давай сложим наше сокровище в корзину. Ой, а вот и мячик, Бубу. Мой мячик. Как он хорошо спрятался. Да чего же интересно искать сокровища. Где же желтая машинка? Здесь ее нет. И тут ее тоже нет. Наверное, она в коробке. О, моя труба! Я так давно на ней не играл. Ух ты! Что это? Мыльные пузыри! Я совсем про них забыл. Не надуваются. Ничего не осталось. Хорошо, что мама знает, как их делать. Мама, пузыри кончились. Дай-ка мне, Тро-Тро. Нальем немножко жидкого мыла и воды. Вот и все, Тро-Тро. Ой, смотри, мама, как много пузырей. Как красиво, Тро-Тро. Но это лучше делать во дворе. Я надую самый большой пузырь в мире. Какой он красивый. Я сохраню его и покажу Лили. Ой, придется надуть еще больше и крепче. Ну вот, сделаю как можно больше, какой-нибудь точно не лопнет. Привет, Тро-Тро. Привет, Тро-Тро. Привет, Лили, привет, Бобо. Будете играть со мной? Да, я специально захватила с собой пузыри. Я тоже. Смотрите, самый большой пузырь в мире. А я сделаю самый маленький пузырь в мире. Здорово, Лили. А я надую как можно больше пузырей. И я. А чего красиво? Мы будто в волшебном саду. Я думаю, что сейчас лопнет этот. Угадал, Бобо. Давай сделаем еще больше. Самое лучшее в пузырях, что когда поиграл, их не надо убирать на место.